детства было, как у всех, моей папа, мама были работники. Мама работала посмена. Мне уделяли достаточно внимания. Я сейчас прокручиваю, что были застолья, была выпивка. Были гуляния. Я понимаю, что это какой-то опечать моей будущей жизни дало. Потому что я помню, когда я был маленький, когда папа, мама ушли, мне было интересно, что они там пьют и так кривые. Я взял бутылку водки, налил себе, выпил, покрывился, и, ну как бы, не понравилась она мне, но я помню это. Я был от Орви до Вики. Я не знаю, почему так происходило. Хотя до определенного возраста уже все дети курили, все дети пили. Я не курил, я не пил, но поведение у меня было ужасное. Он очень любил свою маму. Когда мне говорили оскорбительное на мою мать, я мог зараваться я мог что-то с этим человеком сделать. И я помню, что в первом классе учитель рисования сдавала, чтобы нарисовали семью. Я любил маму, я начал рисовать свою маму. Когда она ушла, одноклассник мой подошел и сказал, что это такой. Я говорю, ну это моя мама я с душой, и он сказал, что это за урон Я помню, сейчас у меня это головы осталось, как я его начал бить арбарту головой. Когда учитель забежала, она разняла меня, я говорю, что это не урод а это моя мама. Для меня была мать, это образец с ледой. В глубине души Юрий был добрым, але час від часу в его вчинках прорывалась жорстокість. На Юрия вплывала в улице. Я начал мать каса, потому что я смотрел, как все делают. Я начал бить, потому что у меня был старший брат. Я знаю, что он если что за меня заступится. А брат был бегуном. Это уже у нас были группировки по району, которые стреляли. И он был в этой группировке. Я знаю, что если что, мой брат І я думав, що я хотів. І почалась липоєвка. Сергія з Юрієм познайомив його шкільний товариш Едік, ще коли вони навчалися у третьому класі. была перемена в школе. Мы бегали, как все ребята, по школе. И он подходит именно с Юрой ко мне. Я помню, Юра рубашка выправленная, он такой парень был в школе, ну, э, разбышака. И этот Эдик, с которым я здоровался, говорит, Сережа, познакомься, его зовут Юра. И еще он еще он сказал, он очень сильный. А я сам себе думаю, ну и что, что сильный? Ну, я, я это не говорил, но про себя подумал. И с тех пор мы начали с Юрой дружить. Как раз в четвертом классе мы... Наши классы объединили. И по прошествии короткого времени этот парень, который нас познакомил, умер. Его не стало, да. Это был удар, это был Юрин лучший друг. Он очень доброй души. Все учителя этого человека любили, он очень красиво писал, очень хорошо учился. И я его тоже очень любил, уважал, его звали Эдик, Эдик Шестак. В моей жизни такой отпечаток, я думаю, и в Юры я оставил, можно сказать, как ангел, который пришел, сделал свое дело и ушел. Сергей и Юрко еще больше сдружились. Их знала вся школа. Серьезно, хулиганили. Да, у нас... Э... Мы нас знали директора. Директор школы знала очень это. Мы были, наверное, в самых первых списках, которых нужно было знать, за которыми нужно было следить. В школе, конечно, мешали мы учиться нашим одноклассникам, срывали уроки. Плюс ко всему, наш город Кривой Рог, он славился еще группировками, в которых мы тоже участвовали. Поэтому юность наша была. Така, можна сказати, хуліганська. Кривий ріг місто особливе. Відоме не лише найбільшою у Європі довжиною. Його протяжність з півночі на південь складає майже 135 кілометрів. Не тільки потужною гірничо-збагачувальною і металургійною індустрією. А й невтішною криміногенною ситуацією: алкоголізм, наркоманія, бандитизм. Дорослі зайняті на виробництві. Діти влаштовують своє життя на вулиці. Юрій став одним із них. життя я не знала послістивої. коли у мене почалися перші ломки. Мені було років 15. Він не думав, що це трапиться з ним. когда впервые пробовал наркотик. Я сразу укололся. Мне это понравилось. У меня были деньги. Я думаю, я не буду наркоманно никогда в жизни. Я буду э, э, раз в полгода. Ну, раз э, на день Или раз, э, когда праздники будут. Но я не буду наркоман. Это они слабые, слабые характерные. Я, а я сильный. Я так размышлял. Потом я еще раз укололся, еще раз укололся. И когда уже закончились деньги, я почувствовал, что у меня бомба. Потім паніслося раньо, і перший раз я сів зараз на чотири года Тюрма не лікує. Вона дає можливість зупинитись і задуматись над своїми шляхами. Так часом зупиняє Бог. Моя бабушка была верующая, адвентистом седьмого дня. Как только научился разговаривать, она меня научила очень наш и некоторым заповедям. Я с ней ходил в молитвенный дом, но когда мне исполнилось 9 лет, она умерла. Мы переехали в другой район, так как были мои родители неверующие, я перестал ходить в церковь. Во дворе у меня появились новые друзья, которые научили меня курить, выпивать. И с тех пор я немного стал забывать о Боге. Слава Богу, что бабушка говорила, когда тебе будет тяжело, всегда обращайся к Иисусу, Он готов тебе помочь. эти слова не забывал на протяжении всей своей жизни. Вот. И я втайне молился, когда ложился спать, тайно молился, когда э, садился кушать. В это время я в церковь не ходил, я связался с легким наркотиком, конопля, водка, сигареты. Больше десяти раз попадал в сложные ситуации, которые меня лишали жизни каждый раз я обращался к Богу, Господь, помоги, хватался как за последнюю соломинку. Когда я находился в армии, был такой очень тяжелый период для меня. И мне приснился сон. Сон — прекраснейшее пение. Я, проснувшись, сказал, Господи, я помню, Ты мне в детстве давал подобные сны, когда я ходил с бабушкой в церковь, рассказывал о Тебе стихи, пел песни Тебе. И я Тебе обещаю, я когда приду с армии, я приду к Тебе. Пришел я не сразу ко Христу, но Господь меня привел к Себе. Відбуваючи покарание в тюрьме Юрий необыкновенно злякався за свое життя. Когда у нас начался полвальный туберкулез, когда я видел, что выносит мертвого. И уже когда сделали барак, чтобы туда загнать больных. И тогда мне страшно было умирать там. Я начал заниматься спортом, боросик курить, и матери побежала. все. Я не буду курить, не буду колосы. Я побожусь устроюсь на работу, все у нас будет все нормально. После звільнення освобождения... Юрий действительно влаштувався на работу. Мне так приятно было, когда я маме купила шубу, и я даже не думал про наркотика. Але у нас работала бригада, и а там один колос. И я всегда приходила к ним, и я уже начал пиво попивать, сигареты покуривать. А он все уезжает и приезжает, и я вижу, что он под чем-то раскумарен. И я ему рассказываю, что я тоже был. И я не знаю, что на меня напало. Я говорю, поехали. И с этого момента я себе тоже, как торт раз, рассказал, что это первый раз. Ну, один раз и я больше не буду но ну, это пошло первый раз и потом я домой приехал и поехала Подбирал работу воровать начал потом э, сел уже за грабеж Я сам себе думал, ну пойду в церковь, успокоюсь там, мне так надоело эта вся безумственная жизнь. Я решил пойду туда, куда ходила моя бабушка. Когда я пришел, мне объяснили, если ты хочешь бросить какую-нибудь зависимость, ты ее не бросишь без Христа. Потому что если прелюбодей может запретить своим глазам смотреть на чужую жену, или вор может запретить руки не вылазить из карманов, но все равно желание сердца хочет своровать, желание сердца хочет изменить. Ну и тому подобное. И я понял, что нужно хвататься за Христа. Он есть моя свобода. Как только Господь меня освободил от моих зависимостей, я начал вспоминать о моих друзьях. Первый, о ком я вспомнил, это был Юра. Я начал молиться о нем. В тот момент Юра находился в тюрьме. Я передавал ему привет и попросил, чтобы сказали ему, что я уверовал в Бога. Это было немалое время, когда я молился о нем, вспоминал, передавал привет и когда я встречал его мать. Это было, мне казалось, что это была самая несчастная женщина. Это у нее всегда было такое грустное лицо. У нее два сына, обои были зависимы от наркотика. Я когда спрашивал, как сыновья, она говорит, Сережа, очень плохо. Я говорю, давайте молиться. Мне Бог помог, и может и вам помочь. Мы начали молиться. И как раз Юра освобождается с тюрьмы. Что такая тюрьма Цього разу Юрій відчув добряче, йому було так непереливки, що він нарешті згадав про Бога, про якого майже нічого не знав. Він хотів почути про творця і приєднався до групи віруючих. Там Юрій знову кинув палити, але ненадовго. Згодом його перевели на поселення добувати термін покарання, і він не втримався. І я вже там закурив. И там уже я у колосса. Когда уже я освободился, я уже понимал, что я уже буду колосса. Я как узнал, пришел к нему в гости. Он открыл в двери, мы обнялись с ним. Говорю, Юра, ты слышал, я уверовал в Бога. Он говорит, я рад за тебя, я тоже уверовал. Я познакомился тоже с верующими, общался в тюрьме. Это была церковь прославления. Говорю, Юр, я... Хотел бы тебе нечто рассказать больше. Давай поговорим с ним. Сережа, мне сейчас ничего не интересует. Я свободен, все хорошо, аллилуйя, Господь Спаситель и все. Ну, я когда ушел от него, услышал, что он обратно вернулся в наркотик. Я еще несколько раз посетил его и понял, что я бессилен чем-то помочь, потому что у меня много друзей зависимых, и я что только не делал. Сил просто ноль помочь людям, которые зависимы от наркотика, у простого человека. Получилось так, что я узнал, что у Юры произошла беда. Он попал в какую-то страшную историю, которая его чуть не лишили жизни. Со мной случилась такая ситуация, которая изменила всю мою жизнь. Радикально на 180 градусов. Я Богу благодарен, что он допустил эту ситуацию. Я вообще полтора года не разговаривал. У меня было три пулевые ранения, Одно с ней было голову. Было три операции на голове. Это было проведение. Боже. Якось Юрій ішов на точку, де продавали наркотики. І йшов чоловік з точки там, де продавали наркотики. Я його спробувала, а як там міліції нету, Той йому грубо відповів. А я був випішен. І я його почав бити. І пошов на точку. І він видно позвонив отцу. своему. Отец хорошо стоит, машина Лисус. И он вышел, пистолет. Не надо было сразу убегать, а я на него. <сту> хорошо, что были люди, которые вызвали корову, потому что я хотел уже сам идти домой. Он не думал, что чинил. Его сознание была затьмарена. Коли Юрія готували до операції, в його крові виявили стільки шкідливих алкогольних і наркотичних речовин, що з таким, сказали лікарі, люди не живуть. Ситуація була критичною. Поранення в голову давало мало шансів на життя. До того ж, у лікарні, куди привезли Юрія, як на те, не працював томограф. Вести в іншу не було часу. Хірург прийняв рішення оперувати. У цій надзвичайній ситуації Бог дав особливу мудрість і професіоналізм лікарям та медичному персоналу, і їхніми руками врятував життя Юрія. Операція була дуже складною. Навіть при простіших травмах нерідко не виживають. Юрій залишився жити. Коли він прооперував, пам'ятаю, я лежу, пам'ятаю, що у мене паралізувала правою сторону. Я в шоке. И я хочу позвать кого-то, попросить что-то или сигарету. Я понимаю, что я не могу говорить. Он понял, что втратил мову. И я начал орать. Потому что я понимаю, что это все, не могу говорить. И тут забегает мама моя, успокаивает меня, кормит меня. А я понимаю, что я соображаю, все очень неплохо. Но у меня никто не понимает. А потом истерика закончилась, и я думаю, у мамы сумки ищу и показываю ручку, она а, понял. Я беру листочек бумаги, беру писать, и я понимаю, что я и писать не могу. И я понимаю, что это совсем. И потом я понял, мне один человек говорил, что есть такой Бог, который может читать мысли. Если ты к нему будешь обращаться, он может читать мысли. Всех людей. А я понимаю, что мама меня не понимает, врачи меня не понимает, никто не меня не понимает. Я начал молиться. И я через неделю стал не совсем, но уже уже я хотеть мог. Хотя уже сказали, что надо колено с ну, как бы, покупать. Это было на весне 2007 года. Мать его говорит, Сережа, пусть такая беда, но пусть он будет хотя бы возле меня. Я ей говорю, понимаете, какая штука? Это его не удержит. Ему нужен Христос. Если его Христос не освободит, он обратно вернется к своей прошлой жизни. И так и случилось. У Юрия начались напады эпилепсии. Вин снова повернулся до наркотики. Я когда его увидел, я ужаснулся. Он был настолько худой, и в глазах его просто была полная пустота, никакой надежды. Я с ним начинаю разговаривать, он не может мне объяснить, пытается писать, и писать не получается. Потом достает мне с кармана такую бирочку, и на ней написано: "Помогите мне, пожалуйста. У меня сейчас будет приступ, я упаду. Пожалуйста, поддержите мою голову, чтобы я не ударился". И как только он чувствовал приступ, он вытягивал эту бирочку, подбегал к человеку. И человек, если успел прочитать, он мог его подхватить хотя бы. Я говорю, Юра, нужен тебе Господь, пошли со мной. Юрий помнит эти слова Сергея. А еще то ему сказал. Юра, ты погибаешь. Если ты не перестанешь, ты погибнешь. И погибнешь не так умрешь, а умрешь для вечности. И Юрий скорился. Очень большую роль сыграла молитва. Ни одна молитва в моей жизни не осталась неотвеченной или какой-нибудь непонятной. Я очень люблю своих друзей. В частности, Юра, он для меня очень дорог был. Я с ним большую часть моей юности провел. Поэтому я знал, мне Господь подсказывал, что именно этот человек, он может услышать Слово, Слово Божье. И пришел такой момент, что мы поехали в церковь, к нам церковь. Вони знову, як у дитинстві та юности, часто зустрічалися и проводили час разом. Але тепер їм було не до хлопчачих витівок. Сергій розповідав Юрію про Христа. Разом вони читали Біблію і розмірковували над написами. Юрій не все розумів, не все відразу приймав, але з кожним разом Слово Боже все глибше і глибше входило в нього, все більше торкалося серця. Юрій став переосмислювати своє життя. Він не хотів більше повертатися до минулого. Є? Братя, які теж були раніше завісими від тяж... тяжого наркотіка, йому поїхати ну, полічитися. Юрій погодився поїхати до реабілітаційного центру в Полтаву. Проте повноцінну реабілітацію пройти він не міг. Юрій не міг ні писати, ні говорити. Я тільки мог. Я розумів, і мене ім'я, вже понімаю. Там каждую воскресенье там приходил пастор адвентистской церковь, И я постоянно ходил туда. Юрий начал познавать Бога. Я не знаю, как мы с ним понимали, но я как-то ему задавал вопросы, ну, как-то по списанию и он мне отвечал он отвечал там все и и я с этого момента бросил Курить проси черфери и я начал там молиться. Утром молился, вечером молюсь. Потому что я понимаю, что только Бог меня слышит. И когда я сюда приехал, уже тут меня были рады принять. И я понял, что это мой дом. мы начали с ним ходить в церковь вместе. Его мать, Юра и я. И именно в тот момент у нас проходила программа евангельская. И ни одной встречи они не пропустили. Я говорю, Юра, может быть, пришел момент, когда ты можешь посвятить себя Господу. Он говорит, Сережа, с удовольствием. Его мать уже была к этому подготовлена, и он сам. Это просто чудо было для меня. Всякий раз, когда я его вижу со Христом, это невыразимое чувство радости. И это не описать. Я, наверное, переживаю то, что переживает сам Христос, когда Відід спасених людей. Повернувшись із реабілітаційного центру, Юрій пішов до церкви. Пішла і його мама. Його рідний брат продовжував вживати наркотики. Юрій з мамою почали молитися за нього. Молилися і в церкві, і ми сказали йому, хочеш літи поїхати в Полтаву. Ольнах сказав, хорошо, поїду. І коли приїхав він сюди, ми бачили, що він не Брат Юрія теж почав пізнавати Бога, а згодом довірив йому своє життя. І Бог звільнив його від наркотичної залежності. У родині кутняків переконалися, Бог живий і творить неймовірне. Коли людина довіряє йому, Юрій з мамою прийняли хрещення, вручили своє життя Богу. А згодом прийняв хрещення і брат Юрія. Там, де була пітьма, сталося світло. У сім'ї, де була трагедія, оселилося щастя. Я навіть не могла раніше подумати, що я буду настільки щаслива. Ні своєї життя, не представляла, і майбутнього своїх дітей я взагалі не представляла. І... Единственное, в чем я себя корю, что я раньше не пришла к Богу. Мы пошли в церковь, они приняли Бога, и только благодаря этому они выжили. И тем более Юра после такой сложнейшей операции, когда врачи говорили, что он вообще жить не может, не будет. Такая была большая травма, что после такой травмы обычно не выживают. И вот общими молитвами, мои молитвы, молитвы братьев и сестер в церкви помогли тому, что Юра практически вернулся к жизни. И эта жизнь сейчас вот именно с Богом. А без Бога этой жизни бы не было. Я бы потеряла бы, я не знаю, жила бы ли я, потому что у меня уже жизни не было. И жили бы мои дети. У них будущего как такового не было. Я понимаю, что Бог меня привел таким путем. И я понимаю, что мне, Он мне дал жену здесь. Он мне дал ребенка здесь. И мне говорили, мне говорили врачи, что я не буду разговаривать. И, как вы слышали, я разговаривал. Я крестился и заговорил. И ну, я понимаю, что это все больше боль. Это вразило всех, кто его знал. И матерь, друзей, знакомых, І дівчину, з якою він товаришував, і яка навчилась розуміти його навіть мовного. Проте це не єдине диво, що звершив у житті Юрія Бог, продовження у наступній серії фільму Постріл Ольга.